Будьте благословенны, дорогие братья и сестры во Христе. Пусть Божий мир и благодать пребудет с вами вместе сегодня целый день. Сегодня мы переходим на изучение книги Бытия 36 главу, но по теме разделение человека Божьего и мирского человека. Речь идет о том, что Божий человек день за днем в процессе своей жизни приближается к Господу Богу, и характер меняется, и точнейшим образом понимает Божий план для спасения человека. Но мирский человек, который не знает, не признает Господа Бога, день за днем удаляется, отдаляется от Господа Бога, сам выбирает такой путь. И конце-концов не только удаляется от Господа Бога, конечно, не понимает Божьего плана. И также противится Господу Богу. Вот это то, что мы обнаружим в нашей жизни, и особенно в этом контексте. Вот смотрите, именно 36 глава, хотя длинный текст, не надо все прочитать. Может быть, с 1 по 8 стих, потом 9-10 стих, потом 40-43 стих. Вот это основной, главный смысл дает. Если первый стих посмотрим, это как титул или главная тема этой главы. Вот радословие Исава, он же Эдом. Вот же радословие Исава, он же Эдом. И по 7 стихе, и поселился Исав на горе Сеир. Исав, он же Эдом. Вот. Интересно, да? Потом в 9 стихе, и вот радословие Исава, отца Идумеев, это эдомский народ, на горе Сеир. Вот имена сынов Исава. В 40 стихе, сии имена старейшин Исааковой. Вот так далее, и какие племенные земные потомки Исава идет. Об этом речь идет. Интересно, 3 вещи говорит. Исав, он прожил на горе Сеир. Это находится в нынешнее время в южной части Иордания. Это Сеирская гора называется. И если путешествующий по Израилю и по Иорданию, израильской страны, тоже смотрящий и пойдешь на сторону Эйлат, значит, это Красное море, с севера на югу, и увидишь налево, вот это иорданский часть, это Сеирская гора, красный. И поэтому народ, который жили в этом Сеирской горе, назывались Эдом. Помните Эдом? Эдом означает это красный. Вот. Значит, Исав, когда он родился, он был бескрасный, поэтому назвали его Исав, и Эдом потом его назовет. Значит, во-первых, на Сеир, на горе Сеир. Второе, он есть отец эдомского народа. Вот. Это есть главный смысл в этом контексте. И если так прочитаем, все понятно, 36 главу. Об этом речь идет. Но, когда мы прочитаем, очень интересные вещи мы обнаружим. Когда я уже назвал тему этой проповеди. Эдом, Исав, он потихоньку удаляется и отдаляется, отходит от Господа Бога и от Божьего человека Иакова. Смотрите, в 2-3 стихе очень явно. Исав взял себе жен из дочерей ханаанских, имя назовет. Из дочерей ханаанских. В 3 стихе, и Башемапу, дочь Исмаэля, тоже он возьмет. О чем речь идет? Он не поймет вообще, что происходит в семье. Какое семейное духовное наследие от отца Исаака, от дедушки Авраама. В чем именно идет это Божье наследие в своей жизни, не знает. Исаак по-своему, я хочу вот это, моя жизнь так должно быть, цени мою жизнь без Бога. Вот такие люди очень много бывает. Среди молодых тоже очень много бывает. Дорогие молодые, девушки, мальчики, слушай внимательно.
Очень мы ценим ваши хотения и вашу волю, но предел есть. Всегда ты должен именно рамки Божьего плана вы должны двигаться. Иначе ты всегда по-своему живешь и становишься как Исаапом. Исаап, если просто по-мирскому, просто именно по-человечески смотрим, в чем виноват? Он не согрешил, не убил никого, ни плохого, худого не делал. Но если смотрим процесс его жизни, он потихоньку удаляется, отдаляется, отходит от Господа Бога. Потому что Бог желает, чтобы семья Исаака, чтобы они наследовали божественное духовное видение и призвание. Поэтому включается, что они должны между собой именно найти верующий человек. Исаак сказал, Авраам сказал, и Яков тоже думает, что нам нужно найти свою половину одной и той же вере в Господа Бога. Но Исаак, зачем я должен так делать? Это моя жизнь. Почему Бог вмешивает в мою жизнь? Почему отец вмешивает в мою жизнь? Но отец понимает, мама понимает, что Бог предназначил нашу семью. Бог призвал нас. И спасение идет из потомки Авраама. И они прекрасно понимают. Но это Исаак. Своя воля слишком сильна и против Божьей воли идет. Внимательно слушай, дорогие наши. Из-за этого он не поймет, зачем я должен брать свою половину среди верующих людей. Знаешь, Авраам послал своего раба, чтобы найти половину Исаака своего сына, где верующей семье из Месопотамии. И также Исаак послал своего сына Якова в Месопотамию, дядю Лавану, чтобы взять свою жену из этой семьи, которая признает Господа Бога минимум. Вот это было. Но Исаак, хотя слушает от своего отца Исаака, не поймет, зачем я должен делать. Это моя жизнь, не трогай меня. Хорошо, не трогаю. Но Исаак поэтому он пойдет и возьмет жену из хананской семьи, и также именно из Измаила, из потомки Измаила. Вот таким образом он уже удаляется. Потому что он живет с половиной своей, которая не признает Господа Бога, которая не наследовали Божье благословение или духовное наследие. Конечно, жена очень важна. Все время разговаривающий ценность своей жены передается своему мужу, и особенно дети уже ценность мирские. И таким образом уже пропадает. Дорогие, об этом здесь речь идет. Значит, это Исаак. Сама добровольно он удаляется от Господа Бога, удаляется от Божьего человека Якова. Вот смотри, что здесь Библия говорит. И взял Исаак жен свои, и сыновей свои, и дочери свои, и все людей дома своего, и стада свои, и весь скот свой, и все имение свое, которое он приобрел в земле хананской. Земле хананской, обетованной земле. И пошел в другую землю. Дорогие наши, это уже по место жительства он поменяет. Бог сказал Якову, ты живи там, тогда я благословляю тебя. Он жил. Но Исаак не поймет вот это. Зачем я должен жить в этой земле? Мне понравится жить на горе Сеир, потому что там я могу делать охоту везде. Вот. Высокий горы, вот красивый, я что там жить? Понятно? Мы понимаем. Но если не послушаемся Божьему плану, мы потихоньку удаляемся, отдаляемся и уходим от Господа Бога. И даже мы можем противиться Господу Богу. Ой. Конечно, это разделение между Яковом и Исааком, это необходимо. Иначе исаакская ценность все время называет на жизнь Якова. Исаак все время передает свою мирскую ценность и давит жизнь Якова. И тогда уже у Якова как будет? Тяжело будет. Поэтому Бог позволит, чтобы Исаак отделился от Якова. Бог всегда отделяет
нас, Божьего человека, от мирского человека. Потому что у нас внутри нас нет силы победить эту атмосферу. Поэтому часто бывает, что человек, как только пришел к Господу Богу, уверовал в Иисуса Христа, горячо принял нашу веру, тогда Бог каким-то образом еще отделяет нас от мира, где мы жили. Потому что этот мир тоже имеет огромную силу именно влиять на твою жизнь, на твои мысли, твое житие, твою привычку, и так далее, ты его пойдешь. Дорогие наши, это очень важное понятие. Вот это то, что скажет. Но еще в 13 стихе, когда мы смотрим, Исав не только удаляется от Господа Бога и далеко идет от Господа Бога, но он противится Господу Богу. И его семья тоже, его потомки тоже противятся Господу Богу. Явный один стих, в 12 стихе. 밤낮에 была наложница Элифаза, 신 Исавова, и родила Элифазу Амалика. Элифазу родила Амалика. Вот сыновья Ады и жены Исавовой. Здесь Амалик, мы хорошо знаем. Какой народ Амалик? Амаликский народ. Это который нападал на израильтян, которые только вышли из Египта по пути пустыни. Помните? И дальше, когда дальше мы смотрим Библию, книга Эстер. И там идет человек именем Аман, который хотел уничтожить еврейского народа. Вот, это Аман, это кто? Потомки Амалика. О чем я говорю, что эдомский народ, его потомки, все время противятся Божьего народа, мешает Божьего народа и атакует. И поэтому Бог даже, Библия говорит где-то, я непременно отомстю Амалика, истреби Амалика. Почему? Потому что у них заложено такое именно хотение, чтобы всегда воевать с еврейским народом Израиля и всегда именно нападать на Израиля. Это очень опасный народ. Библия описывает. Дорогие наши, вот 36 глава описывает на том, что вот смотри, Исав, не только он удаляется от Господа Бога, но его потомки тоже противятся Божьего народа и против Божьего плана идет. Если дальше смотрим, в Новом Завете, вы знаете, великий царь Ирод во время Иисуса Христа, и он хотел все убить младенца, которые родились как Мессия в Вифлееме. И это Ирод. Это кто? Идумеян. Это есть Идумеян. Это есть эдомский народ. Потомки Эдомеяна. Вот смотрите, насколько именно вот это явно Библия показывает нам, что когда человек удаляется от Господа Бога и от Божьего плана, теперь уже противится Бога и против Божьего народа идет, и против Божьего плана идет. Мы должны это взять в нашей жизни. Смотрите вокруг себя, в своей семье. Может быть, бывает такое событие. Давайте мы открыто обсуждаем на эту тему и молимся сегодня, чтобы именно Господь Бог изливал свою благодать, чтобы наша семья признавала Господа Бога, чтобы мы пошли на линию Авраама и Исаака и Якова, не на Исава. Чтобы не противились Господу Богу. И в конце концов мы не потеряли спасение и даже наказание получили. Очень важная тема идет в этом контексте, хотя только родословие Исава. Также, если немножко еще другой вещи, когда мы смотрим 11 стих и 33 стихе, здесь мы увидим именно задний фон книги Йова. Йов, когда он родился, и это рассказ о Йове, это какое время это произошло, когда мы смотрим 11 стихе, и Элифаза были сыновья, это есть потомки Исава, у Элифаза были сыновья Феман, Умар, Чефо, Кафам и Кеназ. Здесь, понимаете, на Феман.
Если прочитаем книга Иова, 4 глава, 1 стихе идет один человек именем Элифаз. Вот здесь Элифаз, да? Элифаз, пеманитянин. Пеман, Элифаз. Означает рассказ о Иове. Это то, что произошло во время Иова. Это настоящее историческое событие во время Якова. Интересно, это древнее время. Поэтому точности мы не смогли узнавать, это какое время и когда это все произошло. Можно сказать, что это книга Иова, это событие произошло около на горе Сеир, где эдомитяне жили. И там это все событие произошло. И также в 33 стихе, когда мы смотрим, и умер Бела, и поцарился по нем Йобаб. Это Йобаб, в самом деле, на еврейский оригинальный текст смотрим, это Йоб, можно сказать. Конечно, не 100%, но потому что уже Элифаз идет и такие, и поэтому можем угадать, что Йоб в то время потом он обогатился, и конца-концов благословил его, чтобы поцарил этот регион, можно сказать. Дорогие наши, это не вообще Эдомский район, но какой-то районе. Дорогие наши, о чем я хочу сказать, что библейские слова, библейский рассказ, библейская история – это настоящая история. Вот, это немножечко другую сторону я пошел, но главный текст – Исав, который именно по своему хотел жить. Я говорю, это мирский человек по своему живет. конце-концов он отойдет от Господа Бога и удаляется от Божьего человека. И конце-концов противится Богу и Божьему плану. Давайте мы молимся сегодня, серьезно, чтобы в процессе нашей жизни мы смотрели, наблюдали наши сыновья и дочери, и мы сами не как Исав идет, который жил по-своему, и который сами судьба его потомки так получается. Или мы живем по линии Якова, чтобы хотя Бог тренирует нас, тяжелый путь идет, но мы полируем себя и становимся похожими Господу Богу, и конце-концов Бог использует нас. Вот такой жизнь. Желаю, чтобы у вас жизнь была такая. Аминь. Будьте благословенны.